Круто. Метель вообще офигенный. Снег. Ой, я походу я в шоке. Ребят, это... Я в шоке. Метель. На улице метель. Круто. Время нормально. И метель на улице. Во! Капец, пол. Метель. Метель. Ну, уже давно весна наступает. Нет, блин, метель. Злит. Ну, блин, да. Машины проезжают тут еще. Холодно, блин. Это капец полный. Ладно, всем пока.